Вот сейчас снимается видео. Мерседес стоит. Уф. 14 год. Пробег 300. Что у нас имеется тут? Проблемка имеется у нас. Проблемка имеется у нас. Сейчас мы заведем его. А проблемка какая? Ездим на стуке. Обороты 5000 сделаем. Вот он завелся. Холодно. Так, вот оно. Сейчас мы откроем капот. Вот так вот она стучит на холодную, на горячую. Без разницы. Так, где он, блядь, капот? Компот. Красная ручка. Такой как сказать, стук безобидный вроде как. Где-то сверху стучит что-то. Вроде как сам мотор работает нормально, но где-то что-то. Битурбо. Битурбо. Вот где-то вот в районе вот она. Может, кто знает, встречался с такой проблемкой. Где-то вот она вот тут, вот рядом. Как будто молоточком кто-то тюкает. Пять тысяч оборотов давали, ездим уже хрен знает сколько. Не вылезло еще нигде наружку. Сам мотор шепчет, но стучит. Сейчас подальше отойдем. Еще подальше, чтобы только стук слышно было. Вот тут это. Кто-то молотком работает, как будто стучит что-то. Что-то клепает кто-то, блядь.
Вроде как безобидный стук, но насколько я понимаю или не понимаю еще. Но если бы вал стучал, оно б давно уже это. Не знаю. Вот оно. Ездим, ничего, на стуке давали просраться ему, ну, так и это, ничего нигде не вылезло пока. Меняли, вот форсунки поменяли, вот они, отметили. Гидрокомпенсаторы меняли. Ничего. То же самое. Так, все.